Нужна да, еще одна пара. Мальчик-девочка, подходите к сцене. Желающие. Мальчик-девочка, еще одна пара. Для веселого, хорошего конкурса. Ну, <свистит> ребята, вы все знаете, что ли? Я вас прошу пройти сюда Раз пара, два пара, три пара. И попрошу детей потушить музыку. И что я вам стяну, у меня просто крутая футболка такая. извините, что я к вам спиной, у меня просто футболка крутая, GT, там все дела. Все, мы делаем рекламу маленькую. У каждого так, Давай, да, Именно, молодец. У каждого свои крылья. У кого-то ноги, у кого-то четыре колеса, у кого-то два. Давайте знакомиться. Первая пара, как вас зовут? Женя. Очень приятно, Дима. Вторая пара. Вторая пара. Костя Юля. Костя Юля. Очень Быстро и лаконично. Костя и Юля. И третья пара. Оля. Маргарита. Маргарита, прекрасная имя. Смотрите, ребят, смысл конкурса в чем? У вас есть по три шарика. Поп. Каждая пара. Первая пара, вторая пара и третья пара. Девушка стоит вот здесь. Первая пара, попрошу девушку подойти сюда. А ты определил, сюда, сюда, что <связь> это первая пара? Ну они и первые зашли на 200. Ты слева направо начал, да? Я еврей. Так тогда справа налево надо. А сейчас я буду давать шарики парню и говорить, а в какую часть тела нужно его лопнуть? И в какой позе должна стоять девушка? И мы... Подожди, подожди, подожди. Куда же ты там спешишь? Я понимаю, ты отошел на нее на 3 метра, а ты уже соскучился. Отойди это, туда. То, что ты хотел сделать, это ты можешь сделать потом без шарика. Это, это, Сейчас конкурс. Так, диджеи, мы готовы под интересную музыку? Конечно. Диджеи готовы. Публика, а вы готовы наблюдать интересные Ваши аплодисменты! Вещи. Ой, я смотрю, уже оживились. Уже лучше. А к нам подъезжает Вин Дизель на своем чарджере, посмотрите. Пожалуйста. Да, да, действительно, это Лула. Так, и конкурс. А, я забыл самое основное. Мы вот, все так говорили, красиво, классно. Это конкурсно время. А я секундомер даже не включил. То а есть... На айфоне его просто нет, наверное. Серьезно, нет. А что делать? У кого есть секундомер? Где? А ты можешь просто считать вслух. А, все, я понял, я знаю. Мне вот подсказывают, где он, но он у меня не работает. Мы будем а, считать совсем вслух, Дмитрий. Вот так. Берем секундомер, включаем. Так, ребят, есть три шарика. Каждая пара будет засекаться после слова «пуск». Первая пара лопать. Пуск. Поехали. Ну же давай, что так слабо? Ты не тренировался дома, что ли? Ходи куда И самое интересное, конечно. Самое интересное, дома они тренировались. А -а -а. тоже ты давай? Ты же мужчина. Ура! А -а -а. И время, время 27 секунд. Теперь попрошу вторую пару. старострел. А -а -а -а. ты быстро. Жена не жалуется на тебя? Любовница. Вторую пару парня попрошу пройти сюда. Вторая пара. Девушку ближе. Я, конечно, забыл, как их зовут, но вот. Я могу с Юлей поучаствовать. Ребят, ну и конечно же, все то же самое. А те же самые. Ну это начало, Ром. Я диджея попрошу поставить музыку и говорю слово. русски Поехали! Ой, как быстро! Молодец! Я думаю, ему нужна вторая попытка, потому что девушка ничего не почувствовала. ой ой это вообще не Мальчики, девочки, ну... Ребят, извините, 17 секунд, но... Девушка, можно вашу руку? Девушка, вы что-нибудь почувствовали? Ребят, это Фредди Крюгер! Это реально Фредди Крюгер! Ногти больше, чем у меня на а на ногти, камин. Результат 17 секунд Не знаю, конечно, за какие шарики, но они лопались И, конечно же, третья пара Я думаю, вы сделаете все сладко, хорошо А победителя, ну, я думаю, так как у нас есть Фредди Крюгер честные, Честная пара честных судей Пара Фредди Крюгера И, конечно же, третья пара должна быть романтичная Я вам напоминаю, предыдущий рекорд 17 секунд Постарайтесь, пожалуйста. 17, 27, 17. Я попрошу диджея ставить музыку после слова «Пусть». Есть. Еще, у всех 19. 19. 19, секунд, ребят. 19, секунд, Если вы заметили, сзади у всех получается лучше всего. <звучит> Знаете, вот <звучит> сказать, что кто-то победил очень тяжело. <звучит> потому что... Секунд, <звучит> да, правильно, 17 секунд, но вы Фредди <звучит> Давайте сделаем правильно, чтобы не говорили, что там кто-то кого-то подкупил. <звучит> кто-то кого-то Взял. Мы сделаем выборы. Выборы. Я бы... Поп... Господи, это наша молодежь. Это ужас. Ребята, идите, учите уроки. Кстати, да. А, у них каникулы, им можно. Ну, на 1 сентября готовьтесь. Да, да, да. Первая пара. Попрошу прокричать тех, кто голосует за первую пару. Кричите секс. Молодцы, Вторая пара. Крузеров. Ура! Или секс не удался? <связывается> ну, и, конечно, это... почему так тихо? <связывается> и, конечно же, третья пара. Третья пара. 19 часов. Ваша полиция. Все молодцы. <связывается> Знаете, ну, наверное, будет неправильно не наградить ни, каждый ни одну пару. Они показали секс на сцене. Есть секс на пляже, а то секс на сцене. Это вам. С помощью шарика. А Хадвин продолжает хулиганить. Это вам. Я думаю, что зрители довольны, конкурсанты довольны. Попрошу конкурсантов пройти на танцпол. И мы продолжаем наш опыт. Аккуратненько проводочек, аккуратненько проводочек. Проходите, переступайте. Аккуратненько. Ребят, ну это был первый конкурс разогрев. Вы понимаете, что дальше будет лучше, горячее. Ну, конечно, потом Роман развеется, когда напьется. И когда увидит много людей на танцполе. Оттягивается на всю катушку. Она в нижнем